С помощью этого вентиля можно уменьшить температуру теплоносителя, который дает тепло в жилые дома. Такая установка в нашем городе используется впервые, говорит генеральный директор концерна «Городские теплосети» Сергей Фомич. Еще в начале отопительного сезона экспериментально в центральном тепловом пункте Коммунарского района установили регулятор температуры. И благодаря переменчивой погоде уже удалось сэкономить, утверждают работники теплосетей. Где-то порядка 200 гигакалорий за один месяц мы сэкономили. Сделали регулирование температуры и при высокой температуре наружного воздуха мы просто снижаем температуру. За счет этого происходит экономия и люди не будут открывать свои окна двери и просто выбрасывать тепло на улицу, как это происходит в теплое время зимнего периода отопительного сезона. Экономить тепло, а значит экономить и газ. Долг, за который у концерна городские тепловые сети перед ДК «Газ Украины» больше 80 миллионов гривен. Полностью не оплачен концерном и прошлый отопительный сезон. В это время долги населения за тепловую энергию перед теплосетями только растут. Задолженность за прошлый отопительный сезон составляет 21 миллион гривен. Мы договорились, реструктуризировали эту задолженность, будем закрывать ее льготами на протяжении четырех месяцев до 1 апреля. А текущие долги мы гарантируем в течение месяца погашать. То есть, если мы потребляем газ в ноябре месяце, в течение декабря мы должны рассчитаться в полном объеме. Поэтому регулятор температуры в тепловых пунктах поможет существенно сэкономить потребление газа, уверен Сергей Фомич. В планах у концерна установить регуляторы во всех котельных города. Для того, чтобы регулировать тепло можно было во всех домах Запорожья, надо около 20 миллионов гривен. И это без учета инфляции, говорит Сергей Фомич.